Давай. Нет, подождите, как это? Она отчитывается перед теми людьми, которые ей платят зарплату. Я вот озвучиваю ваши слова. Как это, да? Правда, Она отчитывается из бюджета громады. Из бюджета да? громады. Вообще. Валерий Николаевна, здравствуйте. Все это сейчас разговор идет запись у нас параллельно постоянно, поэтому всю трансляцию вы увидите в дальнейшем на нашем ресурсе YouTube. И это сейчас все наблюдают присутствующие здесь люди, здесь много людей собралось, в том числе старожилы села, бывший директор школы. Ну, я, я, буквально коротко скажу, я буквально коротко скажу. Да, ну понимаете, ваш главный что это работа и задавили на э, а, сказать, а, ромату. Ромату. А Бюджет, э, верняка, деньги она получает из бюджета громады. Не, шановне, не откусывайте куски. Нем, нема, такого понятия в Конституции. Открываем Конституцию, Территориальная громада села, а не территориальная громада селищной рады. Если вы мне дадите с Конституции, я тогда буду с вами сгоден. Поэтому э, хочется, чтобы отчет э, посадовой особы, а она посадовая особа, также же, как и вы, был перед громадой. Громада в конце года не получила отчет. Сегодня уже у нас 5, 5, 5 января. Тогда поясните, кто такой громада назначала на должность. И почему она сначала? Она работает с населением? Нет, мы сейчас говорим о том, что нарушен трудовой кодекс. Сейчас работник сидит, которого уже устроена работу, не может приступить к своим обязанностям. Потому что посадовая потому что по особа не, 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 не передала ей клуб, не передала ей э, Но, ключи, инвентарь. Ну, я, ин... Нет, не клуб, а показать, где инвентарь находится. И, и, не дал, и не передала клуб в чистом состоянии. То есть она должна сдать ее в чистом состоянии. А мы сейчас прошли с видеозапись. В каждом углу, вот вы потом увидите, и вам будет, я думаю, также стыдно. Везде бумажки, везде мусор, везде тряпки гнилые. Это еще, и там лежат бумажки еще с сентября месяца. Ее же объявление. Такое, так я вам сейчас называю э, наше решение, то, что мы сейчас люди так решили, что мы сейчас выписали процедурно, что мы Нет. собираем списки ее занимаемые должности, Нет. либо вы, э, пожалуйста, решите, чтобы ее трудоустроили в, в прелестной. Мы ставили, именно наша, на, на, наша инициатива, эта должность была выбита, и мы вправе ее отозвать. Если вы хотите со... и, и... Что еще раз? Нет, ну... А мы живые люди, мы живые граждане. И, пожалуйста, обеспечьте наши права А вы посадовы особо, шановны. Поэтому все-таки давайте так. Либо вы делаете конструктивно, переводите ее в прелестное, либо по процедуре, либо... Так. Мы это знаем прекрасно. Мы вам и говорим, что вы решите ситуацию конструктивно. Сейчас нам сорвали Новый год, сейчас нам срывают сегодняшнее мероприятие. Клуб фактически, э, так сказать, саботируется работа в клубе. Хорошо, я понял, у вас там люди, мы тоже, мы тоже люди. Да. Мы это сейчас объявление развесим по селу, будем решать. Потому что нам нужен местный человек, туда устроенный, наш житель территориальной громады, который будет находиться тут рядышком. И которые будут ответственны перед людьми. А когда вы ее принимали на должность, вы знали, что у нее две судимости? Мы только сейчас об этом узнали. Мы не хотим, чтобы наших детей воспитала бывшая судимая персона. Это уже, так сказать, уль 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 ультиматум, понимаете? Извините, если в обманный способ вас обманули, нас обманули, устроили до три месяца она там работает получать зарплату числится работает, да, работает. мы ее в глаза не видели и результаты я сегодня пришлю вам на видео как, какая уборка была фактически деньги воровались из бюджета то зачем тогда нам такой работник который обманывает и вас и нас мы не получаем качественную услугу человек фактически скрывается от нас вот сейчас она убегает от нас постоянно поэтому конструктив тут только один поставить нормального, ответственного человека, желательно работник, жителя села Майда, чтобы он был тут нам предотчетен, перед контролем, как и сказано в законе. И дальше начинаем работать. Что? Вы знаете? Да, хорошо. Да. В чем у нас тут? А что, Ольга Алексеевна имеет высшее образование? Но вы стали сказали, смотри, она уже не отвечает тем критериям, которые вы только что -то перечислять. Поэтому давайте выходите из ситуации. Мы... Так вот, давайте приведем, так сказать, ситуацию к здравому знаменателю. Мы сейчас оповестим, мы, мы сейчас оповестим свое население. Возможно, есть у нас такая персона. Нет, есть и не будет. Но ну, ну, вы видите, что ситуация уже вышла из, из того, что мы уже не хотим терпеть это 20 пунктов, скажи, уже выписано. 20 пунктов? Мы еще не знаем. Мы только сегодня увидели ее поступок по отношению к нам. Как она не выполнила свои посудомоиски и фактически сорвала нам отчет. А? Как это не население? Откройте Конституцию. Не, не правду. Вы сейчас неправду говорите. По требованию населения мы имеем Население ее платит за плату, в бюджета громады. Я знаю, но население принимает, население от нее принимает. Это услуга, услугу. мы должны ее оценить, эту услугу. Удовлетворяет да, она нас или нет? я ей предупреждала, что люди построят. Ну давайте я еще одному человеку дам, которая тоже для нас является авторитетом. Да все-таки пускай. Это мать героиня Татьяна Матуска. А ты скажи, пожалуйста, тоже. А то тут, видите ли, население не должно оценивать. Валентина Михайловна. Алло, алло, Валентина алло. алло. Слушайте, я вам еще на празднике тогда. Это Таня Матуска. Представлюсь. Это вам, я еще вам тогда на практике говорила, что я слышала, когда люди говорили, что мы будем демонстративно уходить из ее праздников. Будем восставать. Я вам говорила, нас предупреждала. Так люди и делали. Это летом было. Так люди и делают. Понимаете, она настолько людей обозлила, никто не хочет. Не хотят родители деток сюда пускать. Она так она относится за деткам. to di. сами пришли, ну как на да, праздничку, но остальные эти люди не пришли, не ходят. Ага, ага, ага. Чтобы люди шли к нему, понимаете, нам нужно это самое. Но я лично я лично предлагаю Юлю Туркину. И вот наша наша это самое, рада старейшина. Потому что она контактный человек. Люди с ней как-то находят общий язык. И она старается, она душа, душа этого клуба. Бы... хорошо. У нас появилось население, которое уже будет. Ну, думаю, пока я... у нас других, у нас других нас... таких вот нету. И еще мы хотим, чтобы это самое покатыло. Вот Юля и покатыла, это было бы вообще обязательно. Вообще классно было. Пускай он там работает и, и здесь он согласен. Он мне говорил, говорит. Я говорит, могу три раза в неделю работать с детками, с, этим, с молодежью. Ну, это очень хорошо быть. Она на, покатила на люди на Нину Сергеевну, извините, это на любителя. Я не говорю, что она плохая. Ну, да, да. это с Падалка с отчетом да. или я сама? Падалка с отчетом. Это ничего не решит а, то, что она... Хорошо, давайте. До свидания. Да, спасибо. Давайте. Мы знаем, что нам прислали письмо, что Падалка будет с отчетом 12 января 2017 года. 12. 15 минут нам уделили внимание. 15 минут всего лишь. Но из этих 15 минут я понимаю, что? Что okay. то, что она с нами не дает нам отчет остыщего, это покрывает ее вот в данной ситуации. Она говорит, Валентина Николаевна, что я не могу ни назначить, ни снять. Я могу только предложить голове. Uh -huh. Кому -то ну, кому-то понятно. Так тебе давно уже об этом говорили. Подожди, если ты констатируешь кучу жалоб, кучу... У тебя два выговора у этого человека уже, две доманы, что значит ты не можешь? Ты, ты, уже давно должна была ему это озвучить. И он уже сказал, что это время. Я говорю, давайте наконец-то уже решим этот вопрос. Я сказала, сказать, что, что если у вас есть кандидатура, предлагайте. Ну я предложила. А мы а не можем, никому, предложить да. эту да. кандидатуру, пока она не снята, занимаем на должность. А вы не сказала, сказали, предложите свою кандидатуру. Но, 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 но требования к кандидату должны быть сейчас соответствовать с новым законодательством да, но высшего образования. Компози... А ну, я же спрашиваю, почему она Она говорит, а она еще принималась, еще когда этого закона не было. Я говорю, хорошо, мы сейчас проведем помещение населения, и вполне возможно, что кто-то найдется такой человек, Конечно. который будет, пожелает взять на себя эту, так сказать, рабочую единицу. Да. То есть предложение я рассказал, что да, предлагайте кандидата, и в принципе все, все решится. Отпище выпускают, забирают туда. Раз он такой ценный кадр, работает с прелестном, сейчас нет то, это, не занята эта должность в клубе. Ей лучше там. Да. Но ее туда не возьмут, у нее нет высшего образования. Почему? Ну, она уже она уже Они просто тебе И когда не будет конфликта интересов, она уйдет туда, мы получим своего работника. Ей дали ясно понять, что нам нужен здесь местный человек, коммуникабельный, который... Вспоминайте, у кого есть высшее образование, Давайте мы помещаем наших... Я уже Да, Николай Яковлевич. Николай Яковлевич на вашем ä, видении, кто есть у нас такой человек? Ну, Ребята, надо искать молодых. Ну, ну, типа хотя бы 30-летних. Да. Пока, пока, чтобы вот это снять, вот это напряжение, пока мы можем и э, рекомендовать Что у нас есть на сегодняшний А действительно, что же да, пока временно, как-то да. когда Да, да Лишь, по, лишь потом начало да, двигаться. Лишь бы двигалось, пока то, что имеем. А там уже по этому самому. Так, я тебе скажу. Вот я вот я больше не сейчас Может, чтобы люди не а, трогали. Я ушел, я 15 лет уже. Не, ну нам тут это да, Учителей тут не осталось. Ты, ты уже Ну я вам скажу, что не надо. Вы образование и ума. Чтобы собрали это вы не забыли Тут вот А видите, как это самое самое значение. Учителей нікого нет бывших, хто працює у нас. Да. И тратишь шпалы. Нет, раньше, раньше, раньше. Раньше. молодых снимает. Нам надо знать.